Здравствуйте, дорогие друзья! Я рад приветствовать вас на нашем канале «Приусадебное хозяйство» в рубрике «Рыбалка». Сегодня 4 августа. Мы находимся на реке Саксагань, Украина, Днепропетровская область, город Кривой Рог. Я тут буквально недавно был. Дорога сюда еще была. Там тут грунтовая дорога. Я ехал, еще было темно, с налобным фонарем. А у нас были 2 или 3 дня дожди. И кто-то тут проехал конкретно по грунтовой дороге по грязи. Еле доехал. Часть дороги пришлось идти пешком. 2 раза влетал в колею. Ну, с трудом, конечно, но доехал. В общем, на этом водоеме рыба ловится в основном только весной. Вот до нереста. Карась перед тем, как нереститься, ест все и много. И тут рыбаков, тут даже бывают такие случаи, что один сидит, ждет, пока второй уйдет. И вот передают места. И тут плотность такая высокая, что если, не дай бог, боковой ветер, тут перехлёст, и все ловят на дальний заброс. Потому что тут у нас где-то метров 150-200 ширина реки в этом месте. И люди забрасывают подальше, и ветром сносят. Ну и, в общем, море проблем. А потом потихонечку клев спадает, и уже летом клева практически нет. А вот сейчас, август месяц, сейчас уже вода нагрелась, начинает потихоньку зацветать вода. И карась, в общем, не очень питается, и тут рыбаков уже нет вообще. Ну, вы видели, я немножко все-таки ловил. А сейчас я приехал, а мне вот сказали, что уже тут вообще, вот просто вообще, от слова вообще ничего не клюет. Так что мы сегодня видео назовем, как в бесклёвье наловить рыбы. Вот солнышко вот сейчас будет выходить из-за пригорка. И месяц еще не спрятался. Вот он там где-то. Его и даже и не видно. А вот он. Непонятно, то ли он убывающий, то ли нарастающий. Ну, вот, неважно. На рыбалку это никак не сказывается. Рыбы надо наловить. И сегодня мы будем пробовать все методики. В общем, все виды пристрастия к рыбе. Но рыбы все равно мы наловим. Снасти я уже забросил. Дальше я вам покажу, расскажу, что мы будем делать. А пока ждем. Не знаю, вам видно, не видно. Камера передает или нет. Но сейчас вода просто парит. Воздух попрохладней, а водичка теплая. Я руки мыл. Прям вообще очень комфортно. Как там рыбе, неизвестно. Может и сильно жарко. А еще тут у меня переплывают 3 утенка маленьких. И вот они слева направо. Я попытаюсь их заснять. Даже пока камеру берешь, они быстренько проскакивают. А они как проплывают, так вот лапками зацепают за леску. И у меня тут сразу поклевки, все так оживляется. Я попробую их поймать на камеру. Тихо, никого нет нигде. И вода отошла где-то почти на метр.
воду сбрасываю. Ну, единственное неудобство грязь. Вот. Руки помыть, так вот надо по грязи к воде подходить. Ну а так я ведро себе набрал, возле меня стоит. От каши руки отмывать. Так что ждем. Ну вот и первая рыбка. Сейчас ее отпустим в садочек. Прошел я по берегу и вправо, и влево. Нигде никого нет. Я один рыбачу, потому как уже пошла слава, что клёва нет вообще. Все равно, что в ванну бросить, все равно ничего не клюет. Но прошло 2 часа, у нас уже 4 рыбки. И уже жарко. Я достал зонтик сегодня. Раскрыл, потому как сегодня ни тучки нету. И будет вроде бы как 34. А 34 это в тени. Тут все 40. За удочку берешься, а она горячая. А так у меня тенек. Комфортно. Вот так. В тенечке сидишь себе и наблюдаешь. Но мы сейчас еще немножко вариантов предпримем. Попробуем усилить клев. Я потом результат покажу. Такие перспективные места. Раньше весной тут за них чуть не дрались. А сейчас никого нет совсем. И рыбаки где-то ищут удачные места, но их по такой жаре нет нигде. Рыбе, наверное, тоже жарко. Где-то, наверное, на холоде стоит в русле, там где глубина большая. Сейчас вода уже начинает зеленеть. И нигде никого, ни с той стороны реки, ни с этой стороны. А тут и тут никого. Пойдем дальше эксперимент проводить. Сейчас 11 часов ровно. Вот 11 часов уже. Вот такие животинки у нас тут ходят. Пока там рыбы думают, клевать, не клевать. Я тут решил козочек поснимать. Пришли, рядом стоят. Все цветочки поедят. Вот тут дикая природа. Такие цветочки пахнут.
васильки такие. Тоже запах такой приятный. Вот когда хороший клев, то мы вот применяем вот одну такую кормушечку с двумя крючками. Ну и на что она будет потом ловиться там, либо чесночный кук, червяк, опарыш, ну в общем, на что клюет, тем и пользуемся. А вот когда совсем без клевья, тогда мы применяем вот убийцу карася. Это вот 3 кормушечки вместе. Вот на первую я цепляю 2 пенопласта, один белый, один желтый. На вторую 3 опарыша и червяк. И на первую здесь чесночный кук. Это плавающее тесто чесночное и кукурузное желтое. А в каше это гороховая мастырка. Вот эта беленькая с манной кашей. А вот это у нас прикормочка, я ссылочку по видео вставлю. Предыдущее, по-моему, видео было прикормки. Это чеснок чебрец. И вот эти 2. Вот такой комплект, когда полное бесклевье, я запускаю и рыба есть. И сегодня, я думаю, мы эту версию подтвердим, что все-таки даже чтобы не было, какое бы бесклевье не было, а рыбу поймать все равно можно. Сейчас еще половим чуть-чуть, полчасика, и будет уже результат. Вот итог сегодняшней рыбалки. Вот такие карасики. От нуля мы ушли. Вода зацветает, вода очень теплая. Дальше смысла нет сидеть, сейчас 13:00. Ну и я думаю, пока вода не отцветется, не начнет очищаться и остынет малеха, то вот тогда можно еще будет половить. А сейчас каждую рыбу надо выпрашивать, ловить, то в общем тяжеловато. Ну, секрет я вам рассказал. От нуля мы ушли. Никто вообще ничего тут не ловит, потому что вы видели ни одного рыбака. Если бы тут клевало, тут бы вообще негде было бы стать. Ну, что смогли, то смогли. Слава Господу. Вот такой у нас урожай сегодня. Рыбный. Так что, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь, распространяйте по соцсетях. Счастья, мира и любви в каждую семью. До новых встреч, больших вам уловов. Пока-пока.